Я стежимо за тим, що відбувається в Грузії а там голова парламенту цієї країни Шалва Папуашвілі підписав так званий закон про іноагентів. Нагадаю, що опозиція голосувала проти. Грузини виходили на масові акції протесту. Країни заходу розкритикували цей документ. Президентка Грузії Салома Зурабішвілі закон витувала. Проте владні партії Грузинська мрія вдалося його подолати. Від серпня засоби інформації та неурядові організації, які за даними 2023 року отримували понад 20% доходу з-за кордону, мають розпочати реєстрацію як організації, які реалізують інтереси іноземної сили. Під цю вимогу підпадає більшість грузинських онлайн ресурсів та неурядових організацій, які працюють переважно з західними фондами. З нами на зв'язку Хаті Деканеїдзе, незалежна депутатка парламенту Грузії. Пані Хатія, доброго вечора. Вітаємо вам. Вітаємо вас. Та... Добрий, пані, пані Хатія, Скажіть, будь ласка, то що тепер набуде чинності цей закон про так званих іноагентів? Яка його подальша доля? Витування не вдалося. Що чекає на країну? Все, что мы можем для того, чтобы остановить действие не только русского закона. Сейчас уже изменился лозунг не только нет русскому закону, но это нет русскому режиму, потому что мы все понимаем, что Иванишвили и его режим – это про русское правительство, которое, к сожалению, правит уже Грузии 12 лет вы знаете, ну, если технически, то есть давайте и политически, давайте так скажем, что неправительственные организации, они не будут регистрироваться, то есть общее заявление, более чем 500 неправительственных, неправительственных организаций, которые говорили, что они не будут регистрироваться в реестре, который э, будет действовать уже с сентября. Это раз. А второе. Мы ждем санкции, международные санкции от Соединенных Штатов и от Евросоюза, то есть ну, от национальной санкции, то есть от э, э, стран Евросоюза, потому что очень важно, чтобы они понимали, то есть люди, которые голосовали за закон, что если они хотят будущее для грузин в Россию, то их дети не должны учиться в Соединенных Штатах или в Берлине или в Париже. То есть это как бы очень важно. И третье. Протесты притриваются. Сейчас вы знаете, что позавчера у нас был большой протест. Мы собирали деньги для штрафов. То есть наших друзей штрафуют, штрафуют молодых студентов, которые выходят на улицы. То есть и штрафуют, например, там астрономическими такими штрафами. То есть 5 тысяч лари, 6 тысяч лари открывают криминальные дела. Так что очень важно, чтобы сейчас мы сохранили единство. И важно, чтобы во время выборов, когда у нас будет выборы, вы знаете, что в октябре оппозиция вышла как бы вот абсолютно одной идеей. То есть вчера мы подписали грузинскую хартию у президента Грузии Саломи Зурабишвили. Она очень сильно тоже поддерживает не только документ, но и поддерживает про западные настроения в Грузии, про интеграцию. Так что я думаю, что фронт должен продолжаться. То есть мы, вы знаете, очень многие говорят, что вот сейчас закон приняли и так далее. Но да, но это мы все оптимистически настроены, потому что у этого закона не будет, не будет действия в Грузии. Это не Россия. А если все ж будет, да? есть план Б? план Б есть, чтобы избавиться от Аганишвили. Это и план А, это и план Б, и план С. То есть это наш план, генеральный план, потому что если они остаются в Грузии, то есть ну, у власти в Грузии, то ну, это будет очень сложно для Грузии. Это будет как бы изоляция, это будет абсолютно другая структура геополитическая, это будет абсолютно такие репрессии, которые сейчас они просто не смеют, но ну, посмеют обязательно. Так что плана у нас стоп Ока Пані хатія дозвольте поточнити. Ви сказали, що ось цей уряд уряди, так при владі 12 років. Наскільки за ці 12 років, за вашими спостереженнями, Грузія ну відкотилась, скажімо так, від усіх західних налаштувань, які були до цього? Смотрите, все стало ясно с 2022, когда Россия начала полномасштабную агрессию в Украине, потому что до этого они как-то кокетничали с Западом, кокетничали с Россией, ну, то есть Иванишули. А вы все помните заявление власти Иванишули после того, как Россия напала на Украину, то есть мы все, когда поддерживали, то есть у Грузии, грузины очень украинский народ, мы любим очень, ну, у меня абсолютно другое, да, другое, то есть отношение с Украиной, но у грузин, то есть абсолютно тоже, тоже такое теплое, мы считаем, что украинцы и грузины считают, что украинцы, то есть сражаются за нашу свободу тоже. Ну и вот позицию, которую заняли тогда еще соратники Иванишвили, то есть это было все уже ясно, понимаете, наверное. Потому что все это стало черное и белое, знаете, то есть вообще в середине невозможно как-то жить с этим. Да? Так что я думаю, что было, то есть был контакт с Путиным, конечно, был контакт с российским с Кремлем. Ему сказали очень четко, то, что сейчас надо как-то абсолютно то есть, сохранить влияние, то есть российское влияние в Грузии, а российское влияние это русские законы, русские законодательства. Надо, чтобы не допустить, чтобы у власти пришли прозападные партии. Вы знаете, что мы собираемся то есть, выиграть выборы коалиции. Так что я думаю, что это, это, было вот окончательно такая, такая, такое решение Ивана Что касается, что будет дальше, опять таки же, я буду повторяться. У нас план один. И это план избавиться Ативанішолі патомушта іначе просто будущее у Грузії. Це дуже важливий план. Тим паче ми знаємо на що здатна Росія, та й ваша країна має на превеликий жаль сумний досвід. Наостанок, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб на майбутніх виборах перемогла опозиція і не допустити такий сценарій, який розвивався в Білорусі. Там теж були спроби зупинити цей російський режим, але на превеликий жаль не вдалося, не вистачило сили так. Так, вас. Мои дорогие украинцы все это видели и то есть, пережили. 2014 когда страной правил Янукович, который хотел абсолютно то есть, сдать Украину России. То есть, и вы знаете, вот один в один все повторяется. Повторяется то, что, например, сам Иванишули говорит, что вот я не Янукович, я не Шаварназа, я человек, который любит Грузию и так далее, и меня свергнуть вообще невозможно. Ну а я скажу, что грузины это, они, это абсолютно другие люди, да? как и украинцы. Тогда все думали, что вот ничего не произойдет, там Януковича Да нет, его выгнали, и выгнали очень-очень... Мы все помним, как это произошло. Мы хотим, чтобы это было мирным путем, мы хотим, чтобы мы выиграли выборы, мы хотим, чтобы то есть, люди, грузины, посмотрели на свое будущее от... Евроса от призме Евросоюза, посмотрели на будущее от НАТО, от Соединенных Штатов. Вот сегодня был рассматривалась рассматривался вот а, а, законопроект в Конгрессе, который говорит, что вот надо санкционировать всех абсолютно тех людей, которые реально а, борются против демократии Грузии. Так что я думаю, что я думаю, что они очень хорошо понимают понимают, что случилось. Да, они думают, что будет фрустрация, что Грузия не устала, у, у, мы устаем, что ничего не будет, что во время а, выборов они будут как бы делать все то же самое. Но я Я не уверена, тому що опять-таки же, ви знаєте, у нас то, то только один выход, и это один выход, то есть бороться за своїх дітей, за своє будущее. І я думаю, що это обязательно победой Грузии, Грузії. и закончится победой України золоті Дякую. слова? Дякуємо вам за цю підтримку Дякую. і бажаємо вам Дякую. так само перемогти, тому що у нас спільний ворог, слава який Україні, слава, героям Грузі. слава Дякую, нагадаємо слава. глядачам з нами була Хатя Диканаїдзе, незалежна депутатка парламенту Грузії про останні протести, які тривають в цій країні.